Здравствуйте, вы на канале S-Механика. Вот в ремонт пришла рулевая рейка от Skoda Octavia, 18 год. Это рейка с индексом 5Q0. Вот, она пришла со стуком, то есть здесь ни ржавчины, ничего, ни слева, ни справа. Значит, все чистенько, красиво. Вот, со стуком. Здесь рейка с двумя прижимами. Она примерно такая, как второе, третье поколение Volkswagen, как бы шестой Passat. Значит, что сделано? Я уже тут как бы все подготовил, даже уже все примерил. Изначально прижимы вот такие стоят, хоть слева, хоть справа. Вот это, допустим, с левой стороны, с правой стороны тоже такой был, но и вот я его частично использовал. Значит, и у них вот это типа как пружинный элемент. Вот эта пластина, она устанавливается в эту крышку. И вот этим вот, этой бабышкой как бы об нее пружинит. То есть она, вот эта бабышка немножко выступает. И вот тут такой маленький зазор в несколько десяток миллиметра, там десятки 2-3. За счет этого создается пружинный эффект. То есть этот вал как бы демпфирует. Но со временем получается так, что износ происходит в зубчатом соединении. Притом их здесь два. С левой стороны там, где червяк, зубья. А здесь зубья, где вот этот механизм силовой с редуктором. Ну и как бы оно и здесь немножко эти зубья расшатываются. И вот тогда уже как бы этот прижим немножко отплывает от вот этой заглушки. Вот. И получается, что начинает рейка стучать, как бы в двух этих прижимах, естественно, посередине, то есть средняя часть изнашивается больше всего. Вот. Потому я принял решение привести это все, всю конструкцию примерно в такой нормальный вид, как в обычных автомобилях. Это под пружинку. Ну, еще я добавляю вот такое демпферное колечко, которое немножко выступает. Типа такой как двойной демпферный элемент. Вот. Это получается с левой стороны. Вот эта пружинка, такая довольно слабенькая, чтобы сильно не зажимать. С левой стороны не требуется слишком большое усилие. А справа, там где силовая часть, там уже, конечно, пружинка посерьезнее. То же самое демпферное колечко, только я его сюда устанавливаю. Я единственное справа уже нашел, в принципе, другой чуть прижим. Он мне больше понравился. А этот я переделал вот как раз из родного. Ну и то же самое, вот этот немножко дорабатывается. Заглушка прижимная, так чтобы вот эта вот опорная поверхность упиралась в резиночку. Вот. И кроме этого еще неплохо было бы, в принципе, я подумал, это вот этот редуктор, его все-таки снять и перевернуть зубья на 180 градусов, потому что износ и на валу зубчатое соединение, естественно, и здесь страдает. То есть это таким образом компенсирует частично вот этот износ. Здесь, конечно, мы ничего перевернуть не можем, потому что здесь, как бы не получится. Вот, и вот такая доработка, в принципе, дает неплохой эффект. Собираем все это на место. Вот сразу с левой стороны прижим закручиваем и регулируем для понимания того, что насколько здесь износ в зубьях есть, то в центральном положении сейчас рейка находится. Вот зажимаем полностью прижим. Вот. Смотрим. Вот он зажат, он практически не двигается. И плавно начинаем отпускать на небольшой угол. Вот. Он, получается, вот такую степень свободы получил. То есть вот посередине вот эти зубья, они изношены, поэтому дальше чуть из этого сектора выходит и уже подклинивает. Еще немножко приотпустим. Вот. Примерно так. Все равно чувствуется вот так вот уже начинает подклинивать примерно на таком угле. Здесь еще. Вот примерно так будет хорошо. Да, вот она пошла уже мягко, без явных провалов и без явного напряжения. То есть середина, она изношена. То же самое делаем сейчас с этой стороны. То же самое с правой стороны, силовую часть регулируем тоже вот до упора. Заглушку затягиваем от упора. Смотрим. Вот он, середина изношена, то есть дальше не пускает.
Это в среднем положении рейка. И отпускаем. Вот, чуть больше становится. Но все равно. Вот здесь вот явно видно, приходится больше отпускать. То есть лицевая зубчатая часть вот именно силовой части этого вала изношена все же больше, чем с водительской. Потому что здесь-то даже и с завода вот этот упругий элемент, колечко, оно поменьше. Пластинка это. Одна пластинка 0,7 мм, вторая ровно миллиметр, силовая которая. Потому здесь как бы сильнее прижато было с завода, ну, соответственно, износ чуть больше этих зубьев. Ну, вот еще отпускаем. Тут так нормально приходится отпускать, чтобы оно завращалось. Еще пока вот немножко подъедает. Уже идет, но с затруднением. Вот. Ну вот, нормально. Вот она завращалась. Вал, конечно, изношен, вот, но так как эти прижимы, они, скажем, более классического образца, с такой пружинкой, которая, в принципе, компенсирует вот эти значительные износы, то, в общем, получается, ну, лучше. То есть вот эти прижимы оригинальные, они со временем, с износом вала, в общем, дают стук